Что, народ, всем здорово. Сервисное движение сегодня вот кого встретил. Помните, с Бангкока привозил. Парни под аренду брали. Вот такая вот история, блядь, приключилась. На столб чуть-чуть заехала, лонжероны встретились. Починка тоже покорябалась. Жалко, конечно, этого добряка, но что поделать, блядь. Бля, хорошая была тачка, но теперь вот будет битая крашеная.